Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм Перед Новим годом. У нас дуже хороша новість. Ми надіємося на те, що дана презентація. по домового учета и программного обеспечения, которое сегодня нам представляет ЖРЭВ. Мы надеемся на то, что наши люди, наши жители смогут на сегодняшний день приблизиться к тому, чтобы реально знать, что они платят и за что платят, и чтобы могли мы стремиться к тому, чтобы получали полную объективную информацию по выполненным работам Ми побували в місті Дніпропетровське на двох підприємствах, які вже цю програму ведуть. Ми були в Нік Ой, в Павлограді і ми були в Кривому Розі. Так, да, там достойні програми, але їх вартість от 200 тисяч і вище. Таких денег у нас немає, тому було прийнято рішення, що ми беремо основу. И начинаем с ней работать. Но когда мы взяли эту основу, она рассчитана, скажем так, на малое предприятие или на дом там, СББ. Ну, ага. вот это самое. Когда мы начали разносить все наши затраты, она просто пропорционально разносит и все. И тогда мы, наши программисты, наши информационщики, дорабатывали, чтобы эти затраты шли. Фактически. Акты населения, на основании акта делается наряд, часы, лимитки. Э, лимитки. Вот зарплата, идет начисление смартфонт. зарплаты. Я не буду внутрь открывать. Нарахование зарплаты по месяцах есть. По каждому этому самому. потом Вот виробництво. Вымога накладна, это идет списание материала. Наугад открываю любой дом. Вот, вот есть техничное обслуживание угу. вот, вот у нас есть все 15 вот все, все услуги способы. которые в нашем угу. тарифе. Вот Мы они сетки выбираются да, да сетки да, да. выбирается да. услуга на которую ушли эти материалы. Да. Вот. Выбирається місяць, калкомод закладывається. Матеріал, дальше считата для бухучота и по побудинковий облик. Вот вот потерян матеріал использовали на технічно слуговні охлону водопостачання mm -hmm. 4. Угу. Mm -hmm. В программі четко уйдут именно туда. У нас на кожний адрес, на каждой по каждому послуги, у нас отдельно набивалася на вимога, щоб вона э, и четко на этот адрес, четко именно по этой услуге она ушла. У нас там полностью в місяць ну, разбиты э, все Вы участки акти, к работ, к да, да, Рома, да к Там. На каждый адрес же материалы списываются четко только на, ну, на каждый отдельно адрес. Если эти материалы были использованы именно вот эти, на эту услугу, именно на этот адрес оформляются документы на это и заносится это все в программу, и оно списывается четко только на этот дом. Но ну, мы можем понять, как вот представители исполкома один дом, что за месяц на него потрачено. Конечно. Конечно. Вот получается вот за такой очень отчет. Быстро, быстро. Вот Ответ про цистерни пожилый. Верхняя часть нарахования за период. Вот какой задали период, за такой и Дальше идет оплата, это Население, наличка. Да. Пільга і субсидія. От у нас ну, грубо. Тобто ми бачите, то скільки надходжень да. да. да, Ми да. беремо 26 тисяч, плюс тисяча і плюс 20 тисяч. Да? Там 47 тисяч надійшло відносин. Надішло відносин. сюди і і далі пішли по видам затрат прибирання прибудинкової території. По моєму дому, то саме сюди входять чисте місто, то що свалка. Mm -hmm. І далі, далі там зарплата дворника, начислення на зарплату, транспортні послуги і накладні. Далі йде промивання системи центрального опалення. Промивка матеріала не подрозуміває під собою. Ідуть угу. тільки зарплата, трансп... ну транснути транспорт, а... витрат, компресор. компресор работает, це транспортна послуги компресор да, для послуг. випадків послуги да. поточний ремонт фасада, от був цемент, семент. Діратізація угу. вот, зергів. Діратізація угу. прямі виробничі витрати на придбання робіт і послуг. Це саме. Далі йде. Прибирание подвалу техничных технических И тоже это по факту. Мы в управлении ЖКХ даем списки каждый месяц, где мы убирали. Там нету такого перечня. Все 300 домов там, по дому, по ЖКу, там 10-20 домов, где мы убрали. Мы это фактически. Поэтому тут привязка к фактическим заработным ну, классам. Вы сейчас показываете, из чего составляет, составляется тариф? Да. да. Вот эта вот сумма, которую вы сейчас показываю. Вот, 511,64 не это... это фактически это фактически, фактически. конечно фактически, это фактически понесенные тут же и заработная плата тут же и материалы тут же и то услуги сторонних организаций ну, если я кто был. Я не могу есть же материалы показано то что мы есть же часть материала, показана то что может быть и люди это за счет самое... населения да вот, есть весь материалы четко мы привязываем к каждому дому и я думаю что мы после Розємський праздників, ну прийдуть праздники, ми вже почнемо з головами домових комітетів это самое, пересматривать, у кого там перевитрати, в кого хто зекономив. Є дома, які зікономили, є дома, які наоборот. Ну вже далі ми будемо вже з января місяця. Там, ну. После десятого думаю, наверное, где это так. Уже да. будем с населением работать конкретно с этой программой. Мы уже можем людям. Ну, вы можете просто гулиф э, комитетов приглашать или любой мешканец. Ну, если захочет прийти в мешканец и сказать, покажите, а, мы, а думаешь, мы покажем. А думаю, а я могу открыть интернет и посмотреть. Нет, данная программа наша на предприятии. Да. Даш. То есть вы сделали э, под учет для себя. Ну почему для себя? Она ну, у нас стоит в каждом ЖЭКе. Вы имеете право ну, обратиться, конечно. Я уже, я да, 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 да. да, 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 да. Же, Смотрите, у нас, есть, у это, у у нас это есть, есть сайт. Пока, да. У нас есть сайт. Но программа еще не доработана. Мы, мы на сайт запустим. Но это будет ни в январе, ни в феврале. Как только мы доведем уже до нормальной программы, я думаю, Андрей Петрович, да, мы сможем это подвязать к сайту от жесткой Посмотрим. зависимости от суммы поступлений и суммы выгодных работ, да? Вот, смотрим. За этот период с апреля по ноябрь месяц по моему дому нараховано 72 409 гривен. За борговую не знаете, с периода взросла. Проплата у нас получается тысяч 40, 40 плюс 2 и плюс 24. Ну, 66. Ну, процентов 80 оплачивают. По, по этому дому. Вот 66 тысяч нам оплатили за этот период в ней, ну, мой дом. И затратили, поэтому... мы... И затратили мы 63. Mm -hmm. Вот на моем доме 3 тысячи уже где-то там сэкономилось. Mm -hmm. Все, может, можно, да, разница, да? да yeah. можно уже что-то поэтому решать с домовым комитетом и смотреть, если где-то осталось у мужа там какие-то вид работ. Я бы хотел поблагодарить руководителя за то короткое время работы, что было проработано, и понимаю, что с его инициативы, инициативы коллектива в ЖАО было сделано усовершенствование программы по домового учета. Нам сегодня показали, как будет формировать, формироваться отчетность. Да, на сегодняшний день это внутренняя документация, но тем не менее, то есть если главы домовых комитетов захотят взять информацию и не смогут ее получить уже в ближайшее время, совершенно, совсем немного осталось доработать. Хотелось бы поблагодарить и отметить коллектив, что прямо в преддверии Нового года проведена очень большой, проведен очень большой массив работы. И сегодня есть уже видение, что сформирован, сформирована такая база, которая в ближайшее время поможет нам работать в личных кабинетах именно жителям города. Люди будут понимать, куда тратятся деньги, люди будут понимать, сколько денег платят остальные жители, и будет работа вестись с клиентами. И, а, с, а также с потребителями услуг. И надеюсь, что более налажена будет работа с самим предприятием, то есть будет уже какая-то обратная связь, а, более информативная, более доступная для людей. Ну, а также хотелось бы поблагодарить и а, жителей за их терпение, потому что а, год очень тяжелый, дома не новые, на самом деле мы имеем множество проблем. Но тем не менее, благодаря слаженной работе, я считаю, что 2016 год прошел э, довольно удачно, у нас не было страшных аварий, у нас э, все делалось в рабочем режиме, и хочется пожелать, что в 2017 году э, было больше обновлений э, и э, больше проведено работ в разы, и хотелось бы, чтобы 2017 год э, принес какую-то более Большую стабильность и уверенность и коллективу, а также жителям города, чтобы чувствовали, что действительно проводятся работы и деньги платятся не зря, а для дела. Андрей Петрович, я говорю спасибо. Скажите, я надеюсь, что жители поверят не только моему слову, но и прислушаются к тому, что, к чему вы стремитесь и какая ваша все же цель в этой программе, которая сегодня была представлена как уже было сказано программа хоть еще чуть не доработана доработается и перспективы программы очень большие но в дальнейшем я надеюсь это объединится не только и другие предприятия могут объединиться в одну программу вообще городскую чтобы у нас по всему на одном сайте мы могли все вопросы как говорится по благоустрою и по жилью, увидеть, как было сказано, куда идут деньги, в каком объеме, какие работы были сделаны, какие работы еще работ, делаются. Ну, со своей стороны, как мы видим, эта помощь большая. Это уже и мы с бухгалтерией и с коллективом смотрим, это большая помощь и предприятию именно и уже Легче самим работникам уже будет именно по учету работ и по созданию той базы, которая, например, уже будет видно, какие работы сделаны, какие у нас намечаются впереди. И в дальнейшем, я думаю, для города и для всего населения будет очень удобно. И в перспективе те задачи, которые предприятия на себя... Ставит, мы будем стараться выполнять э, в полном объеме. Уже видно, какие э, просчеты, замечания, какие у нас слабые места на предприятии, слабые места в, в работе. Мы их будем учитывать, чтобы не допустить их в работе в следующем году. И те замечания, которые выйдут в, в период осенне-зимнего периода и весеннего, э, тоже будем устранять. И уже... Как мы неоднократно общались и с Егором Борисовичем и Владимиром Васильевичем по поводу, что работы, которые должны выполняться, они должны выполняться вовремя. Не ждать, когда зима придет, зима придет да, или же там дождь пойдет. А именно сейчас мы уже видим, какие у нас проблемные места, какие кровли у нас остались недоделаны, какие жалобы. Сейчас формируется эта база. И не просто так это все у нас без замечаний. И те работы, которые мы не выполнили, мы их планово уже планируем на следующий год. И я ну, со своей стороны буду требовать не просто планы, чтобы мы формировали, а именно выполнение по плану этих работ, которые были сформированы на начало 2017 года. Вот. Будет закупленный материал для для ремонта, ну и те ошибки, которые и те недоработки, которые всплывут в отопительном в этом сезоне, мы, надеюсь, в течение лета закроем те вопросы, которые нужно закрыть до отопительного сезона следующего года. Спасибо большое. В этом направлении предприятие работает, люди с пониманием относятся, и надеюсь, все будет хорошо. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у «Прайм Тайм».